Текущий ремонт здания 24-й школы был проведен в кратчайший срок. Потрачено всего 1 100 000 рублей. При этом реконструирована столовая и пищеблок, заменены 18 оконных блоков, обновлен линолеум в классах, покрашены стены, спортзал сияет свежими красками. Все так. Но когда ходишь по пустым коридорам, не оставляет ощущения, что попал в прошлое. Все такое же, как в советское время, когда ремонт школ проводился силами мам и пап или учителей. Как выяснилось, догадка недалека от истины. Красили техслужащие? Ну, покраска, я понимаю, о чем разговор. Здесь ремонт делала бригада. Тот косметический ремонт, который мы с вами видели в классах, ну, понятно, что это делали Техслужащие ну, там неквалифицированные работники. Некую неловкость испытывает не только глава администрации города. Понимая это, Илья Шульгин старается объяснить, что по сравнению с тем, что было, теперь просто картина маслом. Задача была все-таки создать максимально быстрое условия, то есть лучше, чем мы с вами видели. Впрочем, действительно, можно порадоваться за 400 ребят, у которых теперь новая столовая на 50 мест, которую ремонтировали строители. Появились форточные вентиляторы, а доступна здесь только приточная вентиляция. Кстати, техническое оснащение классов в этой школе и раньше было на уровне. В общем, как-то так. Ну, сказать, что совсем-то было невозможно. Ну, еще можно бы было что-то сделать, но насколько у нас хватило времени и возможностей. Но вот сейчас в первую очередь что бы сделали, если были бы еще какие-то финансы? Нет, финансов дела-то нам хватило. Сколько мы заказывали, столько нам и дали. Вот. Просто у нас время было ограничено. 1 месяц, считайте, мы за 1 месяц это все сделали. То, что сегодня увидели, ну, я думаю, что все понимают, что после ремонта всегда лучше. Поэтому надеюсь, что и детям, и родителям преобразование понравится. На то, чтобы выветрить устойчивый запах масляной краски, время до начала учебного года еще есть. А вот в другой школе 51/2 реконструкция только началась, и к 1 сентября закончить переделку бывшего здания Центра повышения квалификации учителей обратно в школу не планируется. Зато работают здесь 3 подрядчика, занимающиеся строительством профессионально. Общая сумма контрактов, заключенных по результатам торгов, более 40 миллионов рублей. После завершения ремонта сюда переведут 19 начальных классов 51-й школы, и учиться они будут только в первую смену. Кстати, планировалось перевести сюда и часть классов 24-й школы, но этого не будет. 24-я школа в это здание не переезжает, потому как родители от этого отказались. Они решили, что они будут обучаться в том здании по МОПРу 19В и ожидать строительства новой школы. Здесь будут только дети 51-й школы. Но все родители, которые пожелают перевести своих детей сюда, будут приняты. То есть тут проблем нет. Мы как говорили об этом, ничего не поменялось, да. Ну, то есть возможности есть такие, да? Все, кто захочет, ну, кому это удобно, может быть, кто-то на этой стороне живет, ближе сюда, пожалуйста, добро пожаловать, никто не откажет. Открытие 2-го корпуса школы номер 51 планируется на 1 декабря.